Война и мир тюремных птиц. Вороны едят голубей. Обычно это происходит так. Две вороны нападают с двух сторон на одинокого голубя. Все, шансов у него нет. С каждым новым ударом вороньих клювов он слабеет, попытки вырваться становятся безнадежнее. Двум воронам удобно разрывать голубя пополам. Крепкие, уверенные в себе птицы. Большие клювы, сильные лапы. Другие голуби сидят неподалеку и смотрят. Они знают, что пока вороны заняты своей жертвой, им ничего не грозит. Совсем немного времени, и о драме напоминают лишь остатки крыльев. Вороны сильнее, но они могут действовать вместе. Вспоминается информация, что хищники не трогают ворон, потому что при нападении хищника на ворону тут же вся стая ворон набрасывается на него. Заключенные смотрят в окна и гоняют мысли о свободе, мире, птицах, воронах, о силе и возможности помогать друг другу. Не всегда нужно беречь себя.